Медузы помогли ученым создать биолюминесцентные технологии. В 1960-х годах ученые открыли белок ГФП, благодаря которому медузы Аекуория виктория светятся в темноте. Этот белок теперь используется в медицине для изучения клеток. Ученые буквально заставляют их светиться. Это открытие принесло Нобелевскую премию в 2008 году. Факт-бонус. Сейчас с помощью GFP можно создать светящихся котиков, но, к счастью, они пока остаются в лабораториях.